Первым делом с утра, распахнув глаза, я себе говорю: проснись и пой. Все у нас в голове, мне мудрец сказал, эту фразу я в сердце ношу с собой. Она делает легким мой смелый путь. В голове моей много живет идей, но для счастья мне надо совсем чуть-чуть видеть радость живущих вокруг людей. Не боясь спотыкнуться, иди вперед. Мир полюбит тепло твоих добрых глаз. Ты молчишь, и я знаю, что счастлив тот, кто умеет жить здесь и сейчас. Добрый вечер, Москва!